Приветик. Здравствуйте. О чем поговорим? Предлагайте. Вы из какого города? Город Таллин. Эстония. Эстония. Понятно. Я из Украины, из Киева. VPN поставил. Ну, это я смотрю, в России написано. Да, хотел пообщаться с россиянами, спросить, в чем цель или причина нападения, никто не может ответить. А вы что их спрашиваете? Да, они в основном матерятся. Это точно. Что будет дальше, как вы думаете, может со стороны виднее? Ну, я думаю, что Путин не остановится. Ну и что он сделает? Ядерную бомбу применит. Ну, это вряд ли ему уже сказали, что последовать за этим. Поэтому он же хоть и заявляет какие-то безумные цели, которых, конечно, никогда не добьется. Но держать напряжение минимум Европу, да, это его цель. Поэтому, ну, он же понимает, если он прекратит войну, он не усидит на своем месте. Так что его единственная задача, чтобы остаться у власти, продолжать войну. Бессмысленную, конечно, но войну. Тут же понятно, что он без войны уже не проживет. Поэтому ему уже и так, скажем, многое не простят. Даже россияне. Да, там стадо такое-что. Хотя да, это арабский народ. Они всю жизнь... Возьмите историю России, всю жизнь в рабстве жили. Они же не понимают, что такое свобода. В этом, в этом понятии они вообще не, не, не близко даже не понимают этого. То есть в, в их сознании нету этого. Поэтому рабство для них это, ну как скажем, это основа существования. Да, естественно, их. Не... Точно. Да, поэтому, э, ну, скажем, с таким народом можно творить все что угодно. Поэтому они будут так. Э, картошки на хлеб перебиваться и, понимаете, когда люди ничего в своей жизни не видели, они даже не подозревают в, о какой-то цивилизации, в их понятии цивилизация это что-то такое космическое, далекое и никогда их не коснется, поэтому я когда с русскими говорю, я говорю Хорошо, если вы такие там считаете себя великими, но, ребята, назовите мне хоть один российский бренд. Хоть один. У вас же нет ни одного бренда, который бы признавала Европа, там цивилизованный мир. <coughs> Поэтому с ними трудно говорить. Они же все в какое-то величие ударили. А этого величия и в помине нет. Понимаете? Но ну и что, что вы огромная страна? А величие это ваше где? Ну, последние войны все вы проиграли. Ну, даже в Сирии вы ничего не добились. Если вы единственное, чего вы добились, вы разрушили города. Вы бомбили города, где не было ПВО вообще. То есть безнаказанно бомбили. Вот и все. Поэтому они привыкли к тому, что им голову вдалбливают. но... Я посмотрел их не... пропагандистские некоторые программы, но ну, это просто ужас. Они Гитлера пере... переплюнули неоднократно. Ну, а чем гордиться-то? Нечем, ребята. Ну, нечем вам гордиться, абсолютно. Солдаты, как бомжи. Ну... Понимаете, я вот тут смотрел, они даже показывали, что что творится. Посмотрите, у них даже этот э, сухой пайк их ну, 15-го года, а сейчас 24-й год. Ну, извините меня. Ну, я вот сейчас смотрел, был конкурс солдатских сухих пайков. Эстонский сухой пайк занял второе место среди членов ну, стран НАТО mm. второе место mm. и э, э, скажем вот э, у нас четыре сухих пайка есть они для разных родов войск сейчас мы Украине отдали э, всю свою арт артиллерию и заменили их на Кемарзе. поэтому скажем у нас стоят англичане, границу охраняют пилоты сейчас Бельгии. Но они каждые полгода меняются. То есть каждая страна НАТО меняется. У нас сейчас расширили аэродром, куда могут садиться уже тяжелые самолеты. Поэтому... С этой стороны, да. Сейчас наш премьер-министр займет место министра иностранных дел ЕС. Они хорошие подруги с Урсулой фон А, женщина тоже, да? Да, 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 да. Наш премьер-министр, она такая железная леди. Это вторая Маргарет Тэтчер. Снять в отношении России ничего не надо. Потому что ее бабушка и дедушка были репрессированы. Поэтому я она прекрасно знает, что такое Россия. Поэтому сейчас, если она вступит в должность, должно быть в октябре уже, я думаю, России будет еще, скажем, не легче. По а крайней мере, явно не легче. Ясно. Что там с Трампом? Как вы думаете, изберут Трампа, да? Ой, я вообще-то последнее время что-то думаю, что ну, если он и пройдет, то со скрипом. Потому что за 4 года, когда он был президентом, там не все было так гладко, если не сказать это в мягкой форме, я скажу. Потому что американцы поняли, что президент не может быть, скажем, как это, бизнесменом. Бизнесмен это одно, а управлять такой огромной страной, которая имеет огромное влияние на весь мир, это все-таки совсем другое. Трамп более грубый, более такой угловатый, да, он не терпит компромиссов. И хотя, я вам скажу, когда он там в Северной Кореей, он же шаг назад сделал, это ему тоже многие ставят в укор. Много он говорил про Китай, но так ничего и не сделал. Поэтому, скажем, слова его одно, а дел-то мало. За четыре года, если взять, что он сделал? Да, по сути дела, ничего. Он напугал только всю Европу, что вот вы мало платите в НАТО, я не буду там, то все, ну и, и что, и результат какой. Поэтому сейчас Европа, скажем, готовится серьезно, скажем, даже немцы стряхнули с себя эту шелуху, цихвизм, Меркель, которая Меркель там посыпала а, и все-таки даже Шольц начинает думать о том, что действительно надо восстанавливать армию. Немецкая армия была в свое время одной из лучших в Европе, даже после войны. В 70-е годы они были серьезные ребята, и подготовка в них серьезная была. А потом они как-то, вот Меркель все это в миротворчество ударилось, и сократили... Почти на 60% свои вооруженные силы. Но это никуда не годится. Поэтому сейчас, да, сейчас они восстанавливают, скажем, свою военную, военную промышленность и серьезно восстанавливают. Поэтому хорошие деньги там вложены уже. Поэтому я думаю, что Европа готовится и, и готовится серьезно. Даже Израиль проснулся. Хотя Нетаньяху был с Путиным, ну не хочу, не хочу сказать, что в хороших отношениях, но в нормальных. А теперь даже я вот последние новости читал, у меня там есть родственники в Израиле. Они... Какое-то дальнобойное орудие будут поставлять Украине, от которого у Москвы уже крышку сносит. Посмотрим. Посмотрим, сколько самолетов дадут. Ведь Украина воюет без авиации. Это по сути дела без авиации, да? Да. Но это явно, скажем, не на пользу Украине. То есть одно из ведущих скажем, вооруженных сил, как ВВС, да, это еще все удивляются, а как же Украина держится. То есть ВВС нету, э, военно-морского флота нету, а смотрите, держится. Mm -hmm. Людской ресурс у России вообще бешеный. Тем более, но это мясные штурмы, больше они ничего не могут. Но если сейчас я посмотрел в последнее время, на фронте появились э, танки Т-54, которые были еще приставлены. но ну, значит, ресурсы начинают тоже истощаться. Конечно. У нас даже пропал курс э, рубля. Но я тоже... смотрел последний раз, вот тут в банк ходил по делам, спросил, она говорит, а у нас а его и нет. Уже хорошо. Но невозможно сейчас уследить за этим, невозможно. Потому что если у них валютная биржа закрыты, а они говорят, что только какие-то там, возможно, по юане будут корректировать, потом еще какой-то там Центробанк их не какую-то среднюю величину будут выводить. А для нас это ничего. Нету курса, ребята. Я вот тут один, э, мне звонил из Питера, э, у него там Мерседес, и не может теперь запчасти купить, машина уже полгода стоит. Я говорю, купи себе Ладу и без проблем. Везде надо свои, приори или какая-то, да. еще херня на, есть. На Я не или что-то. А зачем? В России это не модно. Поэтому с этой стороны, да, все понятно с ними. Куда они идут? Все идут вперед, они а назад. Деградируют, да. Ну, ну, а что с них взять? Ну, вот сами посудите. Смотрите. Страна, которая вся таблица Менделеева, вся, плюс Запасы воды, нефти, газа, э, угля, ну, все что угодно. Рыбные запасы, все что угодно, леса и так далее. А ничего нет, ребята. Ничего у вас нет. Если я смотрю, что Матвиенко кричит с трибуны: что у нас гвоздей нету, ну вы меня извините, вот уж гвоздь сделаю я сам. Если мне надо, очень надо, я пойду. Просто спрошу, как оно делается и сделать. А это что за страна? Ну, я еще раньше сказал, что, ребята, в 22-м году Россия вторглась в Украину на разборованной армии. Ничего из этого толкового не будет. Все, ой, да ты чего там это, ой, да там это. Я говорю, это все пустая реклама. И что мы на сегодняшний день видим? Миллиарды украдены, которые должны были, ну, я не знаю, от мелочевки в армии до там, не знаю, суперракет должно быть. А ничего нет. Ребята, вы солдат одеть не можете. Солдат. А кто на поле боя главный? Главный солдат. А вы даже его одеть не можете. Ну, поэтому с такой армией куда вы пойдете? Я говорю, что у них нет сознания такого, хотя бы минималь, минимального понятия собственного достоинства. Такого. Я не говорю, что там огромного какого-то достоинства. Просто как человек себя можешь почувствовать, нет у них этого. Поэтому они сидят. И посмотрите, что они делают, что меня удивило. Жены этих всех мобилизованных на коленях стоят и к кому обращаются? К Путину. Только он может решить. Который послал их на фарш. Да. Ну где ваше сознание? Вы чего? простых вещей понять не можете. Это простая вещь. Вы молитесь не на того. Поэтому они и будут жить так. Им все равно. Неужели хорошо и ничего? И нехрен начинать. Да, да, да. Извините ради Бога, спасибо за общение. У меня может сейчас прерваться свет, отключат, поэтому спасибо вам большое. Эстонии ага. и вашему народу и руководству большое спасибо и благодарность от Украины. Всего наилучшего. Выстоим, выстоим победим. Один вопрос, один вопрос Давайте, остался открытым. Да, да. У вас есть кто на фронте? Да, два зятя воюют. Ну, мой поклон им и благодарность. Передайте, пожалуйста. Спасибо. Передам все на Счастливо. Слава Свидетель. Украине! И героям слава. Все, друзья, дякую всем за увагу. Тримаем зброю на поготове, порох порохи и в украинской мовою. До. Наступных зустрічей.